Я могу сказать, что я замены сделал такие, как считал нужными. И, во-первых, нам удалили э, Шикова. А нужен центральный защитник. Майко наступал в борьбе, нас осталось 9 человек. Надо было тоже, э, бомбарю сказал, э, этот пичкур первым тайме, первая замена. Женя выше не мог играть. Я говорю, давай играй, что ты там это, меня тянет. Видите, сегодня он тоже не играл. И Стефан вчера получил травму, вышел на уколах. И Пичкур не играл. Я говорю, давай играй. Он старался, видели, он выпадал с игры. Терял буквально все мячи и не участвовал в возврате. С Харьковом это нельзя было делать. Поражение, но всегда можно найти то неправильно, то. Знал бы Прикуп, жил бы в Сочи. И я не думаю, что... А как можно было ну, обвинить меня в том, что преднамеренно? Это вообще какая-то... Ну, просто чересчур преувеличенная так сказать, обвинение мое. Я приехал в Луцк, нас вызвал в Киеве руководство, я сразу написал Еременко, Дима, агент Придебайло, клуб хочет, они говорили, клуб бы за такие деньги его продал, и агенты решают там вопросы с нашим руководством клуба. Поэтому встреча була, хто там щось, а що мені стісняться. Говорили про позвоните Діми Яременко, спросіть, был розговор или нет. Ця не. зустріч ніяк не причетна. Придбали це генератор, він живе в Харкові, що він має до э, ігри волинь і металіст. Я багато людей знаю в Харкові, чоловік 15-20, бивших футболістів, тренерів з різних команд. Від імені нашої програми запрошуємо вас до нас у студію на найближчий ефір, де можемо обговорити всі ті теми, гострі, які ви піднімали, і які піднімалися стосовно вас. Дякую. Я вже цьому році ограничу собі от максимально можливих зустріч з журналістами. Я нікого не хочу обіцять з пресою з усіма, потому що. Е, ну, просто не треба. Це разговор о прошедшем. Я хочу сегодня думать о будущем, а прошедшее шевелить не хочу, буду рожать. Здесь федерации Федерация футбола, пускай разберутся с тем, что намеренные там есть всякие вопросы после моего интервью в Харькове, а в этом году, извините, я уже ни на какие передачи не хочу ехать, не хочу ничего.